Peugeot 3008. Процесс работы. Дверь получила повреждение, зеркало вырвало совсем. То есть вот это мы еще пока не делали, потому что не было зеркала, оно было заказано. Сейчас будем выравнивать уже под новое зеркало. Здесь, соответственно, тоже были повреждения. Это все выровняли. Сейчас будем доделывать и красить цвет перламутр. Ну вот мы ее докрасили. Вот так сейчас это все выглядит. Цвет идеально совпал. Делали подбор. Все хорошо. Дверки ровненькие. В другом сервисе говорили, что их нужно менять. Вот. Но у нас есть хороший мастер. Он аккуратно это все выпрямил, вытянул. Двери остались оригинальные. То есть не надо ставить другие двери, красить их изнутри и излишне платить за ремонт.